И всем здорово, парни, с вами Сайрост, и это Метель, вторая часть. Я думал, что я не выпущу, но как бы меня эта игра затянула, и я решил проверить, насколько я тупой, и смогу ли я вообще пройти эту игру. Я разобрался, как ее проходить. Так, сразу же попробуем попользоваться фичей, то, что вот тут можно увидеть последние две цифры и подгадать код. Там 8.1 вроде. Ну ладно, я сейчас угадывать не буду, это займет очень много времени. Я понял, как проходить. Забираем ножик. Надеюсь, здесь будет лежать в местах все так, как надо. Так, быстро закрываем клетку. Открываем. Оп. Забираем ключик. Этот ключик вот от той двери, где электрощиток сейчас находится. Подождем, пока он уйдет. Ну, а я вам как раз пока хотел бы рассказать. Сразу сделаю потише, потому что в прошлом видосе игра играла больше, чем меня было слышно. Что же я вам хотел сказать? Ребят, большое вам спасибо. Нас почти уже 40 подписчиков. Осталось совсем немножко, 3 подписчика, и будет 40. Просто большое вам спасибо. Просмотры стали набираться. Я стал более стараться над роликами. Все благодаря вам. Если бы столько подписчиков не было, я не сильно старался. Но, ребят, все же огромная вам благодарность за то, что вы меня поддерживаете. Вот. Ну, ладно, погнали, чуть подождем, потому что сейчас будет... Ну, вот. Так, сразу смотрим предмет, ручка, все. Ключ, ручка, тут ничего нет, да? Ну да, тут уже давно ничего не спавнится. Как сбегать? Я знаю, то, что можно спокойно идти. Главное искать капканы. Блин, я мог сразу открыть электрощиток и выключить электричество. Ладно, некоторые его приходы я буду обрезать, потому что это будет очень долгий ролик. Ладно, подождем, пока он придет и уйдет. Ну все, он свалил. Можно сейчас выходить. Так, блин, я не знаю, где здесь капкан. Так, открываем. Оп. Все замечательно. Сразу идем, забираем стул, потому что я думал, что... Нет, где капкан? Я думал, что его надо метлой сгонять, эту лампочку. Но потом посмотрел небольшой гайд и понял. Я-то смотрел гайд только вот до стула, потом я сам играл. И, в принципе, сам разобрался, что надо делать. Так, еще кассету. Я знаю, что надо взять. Это пасхалка на разработчика этой игры. На деле кассета вообще бесполезная. Ну, просто ради прикола взять надо. А, точно, лампочку. Блин, вот это вообще неудобно сделали, что сначала надо вкручивать лампочку, а потом включать электричество. Ну, а вообще это правильно, как бы. Вот, ключ, замечательно. Да, все лежит на тех местах, на которых будет очень удобно. Так, все, стул возвращаем, чтобы не палиться. Так, надеюсь, тут капкана никакого нету. Аккуратно обходим. Так, ключик. Включаем свет. Так, наверное, сразу посмотрим, может, что в ящиках лежит. Так, в ящиках ничего. Так, мы можем посмотреть код сейчас. Я надеюсь, две последние цифры были правильные, а то... Ну, если бы я делал методом подбора, это было очень долго. 9.1, оказывается, было. Так, 4.9.1, хорошо, мы запомнили. Сейчас откроем. 4.9.1. Открыли. Так, все, у нас рукоятка от топора. Сразу так берем. Оп. И на! Извините, у меня просто болит немного горло. И иногда меня будет очень плохо слышно. Ну, приболел я слегка. Так, вроде все, я все закрыл. Можно возвращаться назад в клетку и ждать, пока он свалит. Так, все, парни, он ушел. Сразу давайте откроем ящичек. Кусачки, все замечательно. Так, тогда идем.
Ребята, тогда быстренько прорекламирую свой ТГ-канал. Если вы хотите увидеть меня вживую или услышать... Ой, так что это? Если вы меня хотите увидеть вживую... Так, очищаем. Ручку забираем, открываем. Я не успею, наверное, да? Успел. Так, быстро возвращаем метлу назад. Выключаем свет. Закрываем и назад в камеру. Быстрей. Прям на последней секунде. Ладно, этот момент я не буду останавливать. Я вам... Так вот, про ТГ-канал. Кто хочет бесплатно попасть... Ой, что я заговорился. Кто хочет бесплатно попасть в клан, участвовать в клановых битвах, поиграть просто со мной, то обязательно переходим в мой ТГ-канал. Там много интересного, там вы можете следить за моей жизнью, а также можете увидеть много эксклюзивчиков и как попасть в ролик. Например, пишите комменты, я их буду вставлять в ролик, самые залайканные комменты. Кому нравится такая идея, переходим. Также там ролики выходят заранее, и какие ролики выйдут, вы можете узнать там. Так, все, топором одну вещь мы разрубили, получили ключик. Ключик это вот там на втором этаже от ящичка. Идем спокойненько, включаем свет, залезаем туда. Мы тогда сейчас откроем ящичек и разрубим вазу. Надеюсь, тут... Так, тут магнит. Может тогда использовать магнит, прежде чем шуметь. Так, мне кажется, будет быстрее. Или я ошибаюсь. Ну ладно, сейчас проверим. Так, надеюсь, тут никаких капканов нету. Так, может, рукоятка нужна. Блин. Только зря потерял время. Ладно. Быстрее заходим сюда. Если в вазе будет веревка, то это победа. Но мне кажется, там будет рукоятка. Так, тут штопор, наверное, куда нужен штопор, там будет рукоятка. Я, по крайней мере, на это надеюсь, что там будет рукоятка. Штопор я сейчас использовать не буду, потому что потерять очень много времени. Ладно, подождем, пока он придет и уйдет. Поставлю на паузу, чтобы не тянуть долго ролик. Так, парни, он свалил. Слава богу, я еще ни разу не проиграл. Меня это очень радует. Так, свет тут включать не будем. Так, чтобы не терять. Там, возможно, будет гаечный ключ еще. Сейчас мы это и проверим. Так, используем сюда штопор. Но в этой серии мы точно пройдем. Надеюсь, там рукоятка. Да, замечательно, как и надо. И у нас как раз сейчас есть магнит. И, возможно, там будет гаечный ключ. А там будет... Да, там смазка, которую мы используем. И можем уже проходить. Так, быстренько вставляем магнит. Ну, опускаем. 100% там сейчас будет гаечный ключ. А куда мы используем смазку? Да, все замечательно. Ну все, мы на финальном пути прохождения. Оп, чедагоп. Кстати, тут что-то есть? Нет, тут ничего нету. Все, да, веревка, мы можем уже сбегать. Попробуем, вернее. Так, по-моему, надо нам нашуметь, если я не ошибаюсь. Да? А как бы нам нашуметь? Так, как нам нашуметь-то? Может, в капкан попасться? Так, надо подумать, как нам нашуметь можно. Я что-то тупанул резко с этим. Ладно, сделаем вот так. Так, сюда забегаем. Ждем, пока он придет, скажет, захотел поиграть в прятки, забежит на второй, мы сможем сбежать. Давай быстрее. Все, он идет сюда. Ребят, почему сейчас не выходят демочки? Небольшие проблемки. Ага. Тихо. Тихо. Ну!
Я не успею. Я не успею. Я успел. Я успел. Парни, наконец-то я сбежал от маньяка. Время прохождения 11 минут. Замечательно вообще. Мне очень понравилось. Кто хочет прохождение, например, за Эмили или Алана, то ожидайте и пишите в свои комменты. Набираем 5 лайков, и я снимаю 3-ю часть по прохождению кого-то другого. Всем спасибо за просмотр. С вами был, как всегда, Сайрос. Всем удачи, всем пока-пока.